Привет, звезды мои! Я обещала вам, об этом свистковом регистре я расскажу вам в понедельник. Для того, чтобы понимать, что такое свистковый регистр, нужно вернуться к самому словообразованию, то есть свистковый от слова свист. Ариана Гранде использует этот регистр у себя в песнях. Сделать этот звук нужно представить, как будто бы мы маленькие щеночки. И закрытым ртом сделать такой звук. И после этого мы открываем рот.